Не поверите, здесь такой вот воронка, еще послевоенная воронка. И я вот решила присесть, правда, влажно. В общем, детский сад. Вымочила юбку, но зато вот здесь так вот здорово, красиво. Правда. Вот такая красота. Такая красота. А если я так вот присела, кажется, что это такая какая-то горочка. Ой, как здорово. Вот на самом деле это такая вот вороночка. Настоящая сказочная погода. Ноги вымочила, вернее сапоги, но зато сколько эмоций получила на предстоящую трудовую неделю. Ой, вот он отдых, вот она красота, вот оно изобилие природное, которое черпай, наслаждайся, насыщайся. А вот пробралась по снегу к дубочку, не скинула листву, вот он такой маленький, но не могла к нему не подойти, не пообщаться. Вот какая красота. Полные сапоги снега. Пошла в коротеньких сапожках, лес. Но зато эмоции не передать. Если вам грустно вдруг, или какая-то нестандартная ситуация, из которой вы не знаете, как выйти, или вдруг у вас, не дай бог, депрессняк, поэтому лекарство. Идти в лес, и все пройдет. Вот такая мусипусенькая елочка. А вот еще меньше. И вот такая елочка. Посмотрите, какие оттенки зеленого. Сколько много цветов. Как радуга, только оттенки зеленые, бело-зеленые, серые. Радуйтесь вот этой красоте. Я радуюсь, я не знаю. У меня это все вызывает восторг. Ой, я так не дышу дома, на работе, а здесь просто выдыхаю. До такой степени открываются легкие и насыщаются вот этим волшебным лесным воздухом, что просто какое-то такое вот состояние внутреннего комфорта, состояние внутреннего рая. С вами на связи Валентина Мелько. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.